Стук в окно. Эта страшная история произошла со мной в августе прошлого года. Живем мы в маленьком домике, мой муж работает в полиции, и на тот момент он был в ППС, там график работы с 4 дня до 2 ночи. Я с моим маленьким сыном была в тот день одна, сидела с ноутбуком. Странности начались с того, что сначала у меня затрещал ночник. Минуты 2 трещал, хотя раньше и после такого не было. Потом кто-то постучался в окно. Время 0 часов 30 минут, для гостей явно поздновато. А окна пластиковые, открытые, рядом калитка и собака, которая от чего-то молчала. Тишина была гробовая, не было слышно ни шагов, ни нашу скрипучую калитку, ни собаку. Я подошла к окну на кухне, выглянула — никого. Ночь была лунная, так что разглядеть, что происходит снаружи, я могла. Спросила, кто это. Страшно.ком тишина. Вышла на веранду, дверь открывать не стала, по-прежнему звонкая тишина. Был бы человек, разве бы он не отозвался? На следующий день я позвонила бабушке моего мужа. Она у нас была человеком очень верующим. Все ей рассказала, на что она мне ответила, что приходила нечисть и мне не надо было даже в окно смотреть. Я остолбенела, а она наказала мне прочитать молитву «Отче наш», что я и сделала, придя домой. Проходит 7 месяцев, и у этой бабушки, которой я звонила, находят рак и сразу 4 степени. Через 1,5 месяца она умирает. Она была очень грамотная, воспитанная, все у нее было экологически чистое, раз в год она обследовалась у врачей. Она говорила, что нам стоит ждать беды в дом, но я не думала, что эта беда случится именно с ней.